Мы слушаем одну пропаганду, слушаем другую. И то неправда, и другое неправда. Вот что самое страшное. Проработать по 40 лет и оказаться на обочине, обозванными все пары, и кто мы еще, кто, кто, Лондоны мы еще, и фашисты мы, в общем, сколько всяких названий, только за то, что мы не уехали живем в городе, а куда я поеду? Куда я поеду? И чем я буду платить? Это же все сказки, что государство найдет, где жить, найдет, где работать. Я уже 40 лет отработала. Куда мне еще работать? Как такое может молодой людям нравиться? Ну, как такое может нравиться? С Дебальцевой, в селе Никишни. оттуда мы уехали, не да. Еще то год тому назад, в сентябре, по-моему. Угу. Ну как перемирие вроде делали, а какой там перемирие? Стреляли во, во, во дворе снаряды, рвались от сколько, да. на улице сидели, как дололик. Так... Вот Просто... я первый раз приехала, я больше никогда не приеду сюда. Потому что трое суток надо, чтобы добраться до этого центра. Это хорошо я еще хожу. А бабушки у тех, которые турляют в автобусы. Если в журналисты нас не подвезли, то надо стоять там полторы-двое суток, чтобы уехать домой. Что платят нам две тысячи пенсии? Рублей. Рублей. Российские, Российскими рублями, да. Mm -hmm. По курсу один к двум. Вот я получала 1000 гривен. Платят мне две тысячи гривен. Mm -hmm. Цены остались у нас за воду и за свет в том же ключе, что было до войны. Mm -hmm. Цены не поднимаются, ничего. Платим мы тоже в рублях работа есть? В дырках. Работает молодежь. Где, где? В дырках. Копанках да. называются. Дырки, копанки. Шахты. Да, поразбомбили и это самое, затопили их. Они теперь в дырке копают и работают. Три часа, а еще народа сколько. Это мало. Вот это мое. Да, вот, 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 20 вот это хранится. Я, например, с полпятого. Оттуда еду. С полпятого. Летали а очереди, стоят уже вторые суток. А вы бы поехали туда и посмотрели, там до самой горловки стоят. До пятого квартала. Да утром да, вот здесь некуда было ехать. Просто а, невозможно. Было. В чем усилия? Что, тем, что мы заставили всех ехать по очереди. Мы просто становимся здесь живым щитом, и люди без очереди не могут проехать. А, а это дом, да, с маленькими детьми, детьми, с грудниками, вы мы их пропускаем, да? конечно. Ну, там Пять машин этих пропустили, одного отсюда. Деньги берете? Нет. Да понятно. вы что, мы сами такие вы же такие же. Мы, получается, находимся, по сути, на линии боевых действий. Глумится, что одна сторона, что вторая. Там глумят, здесь глумят. Я не пойму вообще, в чем прикол. Вы Я посмотрите, так не здесь нет ни одного туалета, ни одной урны. Что сделали с окружающей средой? Слава богу, хоть чай местные жители додумались местные продавать. Жители потому что тут же окалеть можно. Вот дождь шел, стояли мокрые. А если еще и ночевать в мокрое одежде, это что вообще? Слава богу, хоть чай попили горячий. Спасибо. Местным жителям додумались. Руэк. Кафе. Чай пять будем. А кофе три в одном по 10, 8, 8, 10. Жизнь никто не заставляет, чтобы они работали круглосуточно. Хотя бы работали с 7 до 7. Это же можно вот это сделать. Все равно на 3 часа они укорачивают это. Ну что это такое? А народ все равно ночует. Вот если мы не проедем, сколько тут машин? 120. Нам придется здесь ночевать до завтра. Конечно. назад я не вернусь. Я приезжал, дочку отведывал, а живем в Константиновке. Я в Константиновке. Снимаем дом, платим деньги. Так же самое, смотрим да. за домами. Приехал, посмотрел, уехал. В стране жопа, здесь жопа, порядок не навели. Так оно и получилось. Наживаются все. Вот они, таксисты, перевозчики, на блок 500 гривен. Подержи. 500 гривен? Мы 500 гривен, а не 500 гривен. Вот вы четвером где то ехали. Как вы платили? Кому? Таксистам? Таксистам. Ну, всем. А сколько стоит такси? 150. до... 150. Туда? И 100 гривен обратно. А вынуждены ехать. А пенсия какая 1200. Ага, и 520 даже. 950. Поэтому <свят> просто хочется конца, хоть какого-нибудь конца, хоть какой-то определенный. Ребята, <свят> вам все скажут, что никто не против Украины, все против <свят> этой долбанной власти. Все. Нет. Ну на даний час обстрілів безпосередньо блокпосту і місці, де знаходяться особи, які перетинають лінію зіткнення, обстрілів не було. Були, скажем, вогневі зіткнення праворуч-ліворуч від блокпосту Майорськ, але це на досить великій великому віддаленні від блокпосту, що загрози великої не становило, у разі якщо це становить загрозу, вживаються заходи і припиняється пропуск. Не було також, щоб закривався блокпост. В нас є місця для укриття, в тому числі і громадян, які перебувають перед блокпостом. Звичайно, всі громадяни, які следуют, не могут быть, но те, которые безпосередньо заходят после блокпосту, мы обеспечим их укрытие.